Про кардинальні зміни клімату не тільки в Україні, а по всьому світу, до яких людству треба готуватися, говорять і вчені. Ось що зокрема розповів нам доктор наук професор Сергій Степаненко. Сергію Миколайовичу, давайте почнемо з того, що бентежить людей в Україні, а можливо і по всьому світу, всі останні декілька тижнів. А я розумію, що ця спека, яку ми всі відчуваємо, яку сподіваємося що скоро завершиться, про це ми також поговоримо. Скажіть, будь ласка, ну взагалі, це аномалія, чи це вже норма в нашому житті? До чого готуватись? Ну скажімо скажемо скажем так, що для начала і Это действительно близкое к аномальной, к аномальной погоде. Угу. Каждый день максимальные температуры воздуха, допустим, в Одессе, в Одесской области, либо э, находятся рядышком с рекордными, либо уже выше рекордных. Для начала июля это не характерная, не характерная жара. Такая жара для Одессы, Одесской области характерно в конце июля, в начале августа. Вот мы привыкли в это время, что у нас, да, действительно температуры за 30 и так далее. Ну, так. В, этом году, Вся в этом нет. году, конечно же, мы видим это уже в самом начале июля. А что будут тогда в серпни? Ой, про что? Знаете, если сейчас так спекотно, жарко, то что будет? Знаете, путь. природа Все. она всегда, ну, старается балансировать. И вот если говорить о долгосрочном прогнозе, прогнозе на август месяц, то можно сказать, что он будет с осадками. Угу. с осадками будет, Уже вот. и температуры будут близки к климатической норме, то есть не будут выскакивать. То есть это будет, да, близ, близко к 30, может быть, выше 30 немножко, но не будет таких аномальных за 36-37 градусов, которые есть. Если говорить об июле, ближайшие 10 дней, то, к сожалению… Температура, дневные температуры в Одессе ниже 30-32 градусов выпускаться не будет. Скорее что... всего. Да. А вз... чем обусловлено, чем, что в... провокует вот такую аномальную жару? Ну, я вам могу сказать, здесь достаточно, ну, можно приводить наукообразные объяснение что это от азорского антициклона это звучит так как романтично, романтично. <laughs> Да романтически но я могу сказать что за последний год за последний год вот с июня 2023 года mm -hmm. по Июнь 2024 года климатическая система Земли накопила огромное количество тепла. Это было аномальное, uh -huh. аномально э, горячий, я так скажу, горячий год. Чем это обусловлено, ученые еще, ну скажем, спорят. Либо это последствия вот знаменитого Эль Нинья. Uh -huh которая происходит там, в экваториальных частях э, Тихого океана, которая, естественно, вносит в это свою, свою лепту. Либо это э, мероприятие по э, очищению воздуха от аэрозольных частиц, которые, да, mm -hmm. когда мы когда мы очищаем выбросы, угу. выбросы от промышленных предприятий, от автомобилей, от аэрозольных частиц, мы подогреваем атмосферу. Мы, потому... мы делаем. То, чтобы атмосфера становилась прозрачнее то есть чтобы большее количество солнечных лучей попадало на земную поверхность а уже от земной поверхности нагревается атмосфера то есть здесь много есть факторов и ученым еще стоит разобраться почему но это аномально теплый год вот июнь 23 июнь 24 это, таких температур вот, ученые Говорят о том, что такого года не было прошедшую тысячу лет, о, минимум тысячу лет, потому что вы сами понимаете, чем дальше мы уходим в глубь веков, тем точность определения ну, меньше становится. Но при, минимум тысячу лет такого такой теплой климатической системы Земли в целом не было. Очень сильно нагрелась не только атмосфера, очень сильно нагрелся, аномально нагрелся мировой океан. Северная Атлантика очень сильно нагрелась, а Атлантика она влияет и на нас. И может быть это вот это еще необходимо, скажем так, расчетами посмотреть, почему так у нас и насколько это будет, как вы сказали, привычным. Да, Но мы да. должны привыкать к тому, что ну, то самое изменение климата, о котором говорят климатологи уже там. Уже відбувається. Оно і, вже відбувається. вот оно вже тут, тут здійснюється. Да. Сергій Миколаєвич, ви знаєте, я а, хочу якраз поговорити про наслідки того, а, і адапту, як адаптуватися саме до а, тих змін клімату, на які ми ну, майже ніяк не можемо вплинути. Ну, я коли говорю про нас, це такі а, звичайні люди, не на рівні там, глобальних урядів. А ось а, давайте знаєте, а, от що я спостерігаю коли ми зараз маємо ситуацію військову в країні, і під час відключень світла і через цю спеку в нас постійно працюють генератори. Тобто, це я розумію, що це не наслідки клімату. Це один з моментів, який тут ось як це впливає на екологію, міні-екологію, ось нашого міста. зокрема? ну звісно ж, ми кажуть, кожен... во перше це шумове загрізнення. а шумовое загрязнение, оно существенно влияет на ментальное здоровье человека. Mm -hmm. Это однозначно, человек чувствует себя вот на низких частотах. Звуки, они, в общем-то, очень плохо влияют на человека на психику человека плохо влияет. Ну, когда ты идешь по улице, и с каждого, там, да. с 100 метров стоит генератор, <свес> который гудит. Если 100, если 50 метров. <свес> Во-вторых, конечно же, к тому огромному количеству автомобилей, которые выбрасывают, выбрасывают загрязняющие вещества в атмосферу, добавляется еще вот эти тысячи тысячи генераторов, uh -huh. тысячи по генераторов всей, по всей Украине это же таки. А по всей по всей нашей Украине это десятки, если не сотни, наверное, uh -huh. тысячи этих генераторов и естественно, что ну требования к экологические требования к выбросам для генераторов намного, намного мягче мягче, чем к автомобилям что там выбрасывается, это одному Богу известно. Але да? я стан, стан по ветре. Вот зараз, что мы дыхаем? Хуже становится. Конечно же хуже, конечно же. Особенно на, ур... на том уровне, на котором мы идем, да, вот угу. полтора-два метра. А и... особенно, если мы идем еще с ребенком, угу. да, то, то это для него это весь букет для того, чтобы он получил получил какое-то хроническое астматическое заболевание. От... Тобто гуляти в такий період, десь поблизу, скажімо, автострад, такий, автострад в центрі міста, вен... там, где працюють всі лучше всего бути в парке. В парки? А в паркі також генератори працюють Ну, ну все да, такі да, менше. менше? Да Но... ну я розумію, що це знаєте, бізнес повинен працювати, а в нього немає вибору. Ну а знов знов-таки повертаючись до війни. Война. Це війна, це війна до речі, до речі, про наслідки війни. Скажіть, будь ласка, от якщо говорити про екологічні наслідки, з одного боку, ось ці природні аномалії жара з іншого боку, військові виклики. Ось чому на що ви зараз? вот до чего прикотить увага ченых вот на что потребно звертати вот это последствия военных действий это подрыв ГЭС. дамбы каховской гэс она ау аукивается для одесского залива и в этом году точно ну не точно так же, в меньшей степени но продолжает uh -huh. и при, продолжает вызывать очень большую тревогу у специалистов потому что все то что было вынесено вот той волной uh -huh. волной смы, с, что что было смыто с берегов с, все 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 оно же все осело, осело здесь и, естественно, оно никуда не делось, и вот при таких высоких, аномально высоких температурах воды, оно все ну, вступает, происходит цветение, идет биологические процессы, и, в общем-то, эти биологические процессы, они не благоприятствуют качеству морской воды, то есть биологическое, биологическое загрязнение морской воды очень высокое, и если вы видели, скажем так, во многих местах уже начинает цвести, угу. цвести море. Ну в Одессе это не рідко. в Одессе в летку иногда и ну, наверхнее да. вода там цвела и якось... это еще связано связано с тем, что вот тот вы, в общем-то, вынос пресной воды, он очень сильно опреснил опреснил наш наш нашу морскую воду она стала ну чем более чем более соленая вода тем она более безопасная потому что она естественно она как бы дезинфицирует соль дезинфицирует пресный у нас и так был пресная пресная морская вода потому что мы тут и имеем и Дунай, и Днестр, и Южный так, Бух, да. и все что, Днепор, все, все, все. Резноманития в нас таких вот. природных. Но ресурсов. это еще усилило это усилило это распреснение, и поэтому естественно, что вода очень пресная, и поэтому биологические процессы в ней беспрепятственно развиваются, то есть идет цветение, идет подъем вот того всего материала, который ну, там же были и добрый восполив, и скотомогильники, и ну, такое сметья ну. и на с туалетов и все, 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 инше. все, все И оно все, все осело, а сейчас оно подогревается, А когда подогревается? Ну, когда подогревается биологическое вещество? Ну, оно компот. начинает компот, компот появляется, да? Очень, который компот, который мы почему-то э, не пьем, а выливаем, mm -hmm. выливаем говорим, что эскиз он скис, да? Да. А вот. Тут? А вы посмотрите еще сколько, ну три недели назад то, что вообще говоря меня шокировало, когда тушу дикого кабана на берег выбросило. Это того дикого кабана, который еще был вынесен в прошлом году в июне месяце. Его и уж он... не кто не в море, ось вот якця. Вот. Это же все же ну, органика, это же. Понимаете? Понимаете? Ось... Вот и его вынесло на берег. То, то в то, нас то, плавают. То в есть он, он где-то там осел, зацепился, угу. зацепился за какую-то корягу, наверное, которая не давала ему подняться наверх и куда-то отнести, в другое место. И вот он сейчас его вынесло на берег. Но другого другого объяснения логического. Про... кто-то скинул там? Да, скинул, Хочу... да. Рик, держа... Рик да. да, вышел на лодке, к... которую не выпускают. Ну да. Да, и выбросил его и... То есть, это... До речі, а що відбувається ось, знаєте, в тваринному світі? Що відбувається в нашій екосистемі? Бо, а, ну, до речі, знаєте, зараз мені здається більше екології переймаються через військові злочини прокурорі, не знаючи, чи допускають вчених на дея... в деякі міста там, для вивчення ситуації. Але що ж там все ж таки не, Ну, війна завжди зв'язана з. Э, э, ну... ущербом для окружающей среды. Здесь мы можем начиная от самих военных действий вот ну, посмотрите, но это, к счастью, пока далеко от нас, угу. когда леса выгорают, да, все он, деревья, он, деревья область, да, там деревья, деревья после этих артобстрелов превращаются просто в голые там стволы и так далее то есть ясно же, что естественно исчезает тот э, животный мир, угу. который это мы говорили о растительном, а животный мир да. тоже он испытывает стресс, да, он испыт... и естественно, что, э, как любое живое существо, испытывая стресс, это, это увеличение смертности, это уменьш... у, у, уменьшение рождаемости и так далее. То есть, а если мы говорим о нашем регионе, то это пожары, mm -hmm. связанные с обстрелами, это выбросы, В... это разливы разливы при обстрелах портов, разливы там масел, топлива и так далее и так далее, поэтому естественно, что ничего хорошего, естественно, что эти обстрелы, эти обстрелы влияют на птиц, они уже в некоторых местах уже и не гнездуются, где они, наверное, угу. обычно гнездовались. То есть война это страшная вещь для всей природы, и включая человека. А сколько оговтается природа после вот таких поранений, после таких... <связанных> трудно сказать, но лет пять, наверное, понадобится. Как минимум. Да. А если говорить так, о второй стороне, опосредованной, да, мы говорим так о прямом воздействии войны. Uh -huh. А посредованная – это по существу прекращение финансирования всех мероприятий по защите окружающей среды. А, это на Остатки э, войны, да, що... Это не до, не очистные сооружения, которые в Одесской области давным-давно требуют капитального ремонта. Это значит, что сливается в оставшиеся водоемы эти нечистоты, и в том числе в в, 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 Одесский, в Одесский залив. Это э, качество воды, uh -huh. качество воды. и мы видим, что вот мы возвращаемся, я так по, по кругу завершая это аномальная жара, это суш при влажности менее 30 Ясно же, что это очень интенсивно идет процесс высушивания как почвы, так и оставшихся водоемов. До речі, Сергій Миколаївич, перерву вас трохи минулого року, коли ми говорили з фахівцями щодо наслідків підриву Каховської дамби. Всі говорили, що ну багато хто пророкував, що Олішківські піски зроблять потім з Херсонщини. Ну, пустелю, судопустелю. Але так не відбулося. Природа да. розумніше ну, нас, і вона ну, якось ну, по пона вона просто вона нас спасла. Просто спасла Дійсно. я могу сказать, что это был ну, не беспочвенный прогноз. Uh -huh. то есть э, я думаю, что если бы в прошлом году это все вот скажем это э, происходило вот с такой аномальной жирой, uh -huh. которая сейчас то здесь, само так так вовсе. бы но а прошлый год на наше счастье в общем то условия погодные были таковы, что в общем то, растительность зацепилась, угу. зацепилась и выжила, и выжила и, выжила. и вы посмотрите, и она, в общем-то, ну там теперь дилемма, очень большая дилемма, а что делать дальше, что делать дальше, потому что это каховское водохранилище, оно обеспечивало водой и орошение, и водоснабжение. Дуже богатое. То есть э, э, и с одной стороны, с одной стороны это вред да? вред вред природы с другой стороны это обеспечение жизнедеятельности людей, которые там проживают. И поэтому ну, да. вот сейчас идут очень бурные дискуссии в профессиональной среде все-таки о дальнейшей судьбе, Каховське ГЕС, хатя ідіот війна, але думати можна уже і ну, да, заздалегідь да, чи будувати нову каховську ГЕС, чи не будувати, да. а якось знайти інше рішення. І знаєте, ще повертаючись до початку нашої розмови, ось через цю аномальну жару, ми з вами вже говорили, що дуже потерпають природні ресурси, водні ресурси регіону, Конечно. тобто і посухи, і все інше. А ось чи змогли ми адаптуватися? Якось так. Чи можливо, завтра в нас вже в Канзасі будуть тут польові бурі і все інше. Ну, власне, ми спостерігаємо вже таке явище. Може, вони, знаєте. Не, я там, вам можу сказати: от, знаєте, от, така пословиця «Поки жарений петух не клюнет, да? Yeah. мужик не перекреститься. От перший, хто ощутил на себе? Эти изменение климата – это аграрии, yes, yes. да? да мы, мы помним пару лет назад даже самоубийство аграриев в связи вот с засушливыми да, условиями выпуски. и так далее и так далее. И они э, уже изменяют сорт, сорта, uh -huh. изменяют аграрные технологии изменяют с, э, все. Ви, вы, вы, они вони, адаптируются. Они, они адаптируются. Они э, адаптируются, ну, так, скажем так, э, опытным путем, да, методом проб и ошибок, mm -hmm. методом проб и ошибок. Во всем остальном, во всем остальном, мы, к сожалению, к сожалению, да, если вот брать городские условия, mm -hmm. брать побережье нашего региона то в каких-то э, мероприятий связанных с адаптацией ну, вот мы сейчас наблюдаем такую жару да что мы, как от нее можно спастись это во-первых во, -первых, во -первых, это э, пункты раздачи воды угу. да для того чтобы человек люди ну не получили просто теплового удара. А Это... еще я помню, я фонтанчики были такие были может, фонтанчики, да, в парке, да. ну, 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 Совершенно верно. Была, да, да, ну такая, ну и сейчас, сейчас, к сожалению, к... к сожалению, нашу воду из водопроводную сейчас пить, пить просто ну, да. нельзя. Там была водопроводная вода. Угу. Но опять же, вот увеличение озеленения, да? К примеру, угу. к примеру, вот возьмем пример Японии. У них все крыши э, этих стоянок автомобилей это зеленые. Почему не сделать это у нас? Вот почему не сделать? Почему не сделать э, крыши вот тех остановок, которые у нас сейчас сделали? Спасибо, uh -huh. что они есть. А зеленеть их? Озелени. Траву там выращивают. Ну, <laughs> совершенно верно. Это будут островки, островки прохлады. О, Сергей Николаевич, да. в нас зараз сгадают, знаете, как на крышу на генератор, что-то еще поставить, чтобы в зимку не замерзнуть. Я Ось, согласен, да, что я война, Але война, это, подумати. да, война, она внесла самые серьезные, но от этого наши люди меньше страдать от этой жары не стали, а стали страдать еще так, больше. Так, И их каким-то образом надо спасать. Вы поймите, что ну при такой аномальной жаре. Треба что-то сделать. Совершенно верно. Людей. Да. Так, Сергію Миколаючу, я е, сподіваюся, що вас як вченого почують, і що можливо щось чи зараз вже, чи можливо, все ж таки після війни, дослухаються. А вам дуже дякую, що знайшли час і завітали до нас студію. До нових зустрічей. До нових зустрічей.